Стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает. Давайте посмотрим. Сердце успокоит, да, и все покроет. Давайте посмотрим. Вот такой вот у нас древний такой расклад краткий. Так, стучит, гремит, на порог ступает, дверь открывает, сердце успокоит. Ну, смотрите, дамы, у вас какая-то сложная ситуация, да, вот какой-то сложный выбор. Для кого-то может быть тайные отношения, то есть и причем здесь, вот смотрите, собака — это у нас очень такая сильная привязанность, да, вот человек родной, человек близкий. Но развилка, да, распутье, то есть вы находитесь сейчас в каких-то качелеобразных отношениях, не обязательно отношения тайные, но здесь идет у вас вот выяснение отношений, даже разрешение вот этой развилки. Развилка — это тупик, по сути, да, есть куда идти, но вы никуда не идете, вы стоите на месте. Да, то есть почему вы не можете выбрать, в какие двери вам пойти? То есть у вас явно есть какая-то сейчас такая жизненная ситуация. Эта ситуация касается близкого вам человека, да, то есть когда качели в отношениях, есть какой-то выбор, да, то есть не знаете, что делать, отношения может быть вот, ну, на грани, да. Но, конечно, вы надеетесь на лучшее, да, то есть звезды. Вот звезды — это у нас надежды, да, надежды. И действительно, смотрите, у вас есть какие-то сейчас переживания, есть подозрения, да, может быть, вы подозреваете этого человека. То есть, скорее всего, сейчас у вас не проблема в отношениях. Расстояние может быть, ссора может быть, человек далеко находится, разъехались, поругались, может быть, расстались. Вот, и вы мучаетесь этим вопросом, что дальше, что будет дальше, что делать дальше, как это все повернется дальше. Да, скорее всего, эта ссора произошла, может быть, из-за недоверия, из-за того, что человек что-то скрывал, да, или вам так показалось, или действительно был какой-то, может быть, обман, вот, и действительно вы, ну, очень сильно нервничаете. Но ситуация прояснится, да, и решение этой ситуации уже на пороге, то есть, то есть вы... Да, букет, да. Все-таки здесь у нас кости проигрываются как поворот к лучшему. То есть, да, тяжелая, сложная ситуация с близким человеком, с родным человеком, да, с дорогим сердцу человеком, да, может быть в семье, может быть с мужем, вот. И вот действительно все как-то было так мутно, непонятно, и вот разрыв, пауза, ссора, или вот расставаться, не расставаться, расходиться, не расходиться, разводиться, не разводиться, да, вот мучили какие-то сомнения, подозрения, может быть, сплетни какие-то, но явно было как-то вот все так нехорошо. Но решение этой проблемы уже на пороге, то есть будет у вас либо разговор, либо откроется вам какая-то тайна, либо вы узнаете, что ну, все совсем не так, как вы думали, да, что все это надумано, что все ваши переживания напрасны, да, это уходит. И удача поворачивается в вашу сторону, то есть разрешится ситуация, и букет, конечно, да, это исполнение желаний, это примирение, это выход из ситуации, причем выход из ситуации такой, как вы хотите. Ну, например, да, вы любите этого человека очень сильно, вот как-то последнее время все, ну, поругались, отношения зашли в тупик, разъехались, может быть, да, там дело уже движется непонятно, там к разводу, не к разводу, да, и будет возможность, да, вы что-то узнаете, он с вами поговорит, ситуация вокруг вас поменяется, и вы выйдете, да, из этого тупика, и причем, да, если хотите вы с ним помириться, вы помиритесь, букет, да, если вы хотите с ним остаться вместе, вы останетесь с ним вместе. Букет — это исполнение желаний. Букет — это исполнение желаний. То есть ситуация разрешится в вашу пользу, да, и вы сможете с этим человеком вернуть ваши взаимоотношения.